с вами я. Мы сдержали обещание 5 лайков. Мы идем туда. На моем канале вы сдержали обещание. Мы вот это... Так, сейчас, народ, я где-то тут лесенку видел. Что? Я лесенку видел. А, вот лесенка. Стой, народ. Что, спускаемся в самый низ? Осторожно, здесь самое главное не навернуться. Ребят, идем через, да? Смотрите. Тут я тут тропи. Ай! Смотрите, какие тут ямы. Осторожно, народ! Чё? Ростик, аккуратно, давай. И вот тут у нас тут такой... Знаете, вот тут мне сон приснился, типа отсюда крокодил уходит. Ну вот. Вчера приснился. Ты знаешь, что по четвергам снятся вещи сны? Типа, что они предсказывают будущее, это все. Конечно, неправда? О, вот, смотрите, вода. Это что, болото? Так это и есть болото. Болото не так выглядит. Это канализационный слив. Вон, смотрите, труба. Да. Это болото. Это не болото, чувак. Болото? А вот твой называемый крокодил, который... Оптическая иллюзия. Да. Я, наверное, знаете, что-то с той стороны шло. Валим отсюда. Да, ты что, ты хочешь, чтобы это все через бьет? Ботинок оборван. Крокодил сожрал. Пойдем. Что, Ростик, хочешь с нами? Смотрите, тут кто-то уже ходил. Да, кто-то ходил тут. А? 2 минуты, по-моему. Ну, давай, пока. Так, ща. Пацаны, смотрите, какая тут красота неописуемая. Давай, пока. Чувак, тут очень много пуха. 3. Пипец. Что, пойдем дальше? Пойдем уже. Ребят, это прям... Смотрите, а тут чья-то одежда. Тут костер был. Я вам туда дальше не хочу заходить. Это снег? Да, Это снег. тут снег. Да. Мы нашли снег. Уже почти лето, а тут снег. Я мне сейчас наркоман, сейчас нет? Ребят, это вообще шок. Ставьте лайки, и мы пойдем еще. Я не знаю, сам ты что потом сделаем? Смотрите. 3. Что? Тут коляска. Дальше мы не пройдем уже. Если только по болоту идти. Ребят, наберется много лайков. Мы пойдем вон туда дальше. Наберется 5 лайков? 10. Да, не, давай 5. Давай 6. Да. Наберется 6 лайков, мы переползем туда по трубе. Смотрите, вот тут вот эти Ну, чувак, реки. это я не знаю, чувак, тут можно чем-то описать. Как говорится, ни в сказке, ни в мне описать. Стой, погоди. Может, пойдем еще туда? Да. На поле? Это типа Ну, не, я не хочу сюда. туда. Видишь, что там машины ездят? Народ, это шок, контент. Надеюсь, вам... Не, смотри, тут точно кто-то был, видишь? Ну да, тут посмотри. Погоди, все. А я знаю, какой обряд. Как строгки одежды. Какой? Это один. А я не помню, как мы дальше шли. Так. А, все, вспомнил. Смотри. Вот так вот. Смотри. Чё? Тут что-то лежит. Где? Какая-то упаковка.
А, тут ничего нет. Тут хата. Тут дежурный такой. Так, что это? Стрессы. Я понял, это психологическая книга. Для психологии нормально. Тут много этих листов. Смотрите, тут еще такая кромешная. Ну тут точно явно кто-то был. Чувак, тут дома нет. Вот, смотри, тут еще костер жгли. Ты говорил, что тут костер? Родственники. Пойти туда обратно? Ну, пошли. А кто тебя звонит? Народ, вот там вообще прикольно. Хотите, мы пойдем дальше. Вот. Не знаю, куда мы ходили, мы пойдем дальше еще. Ну, давай, типа. Короче, у меня съемка. У меня тоже съемка была. Мама позвонила. Ну вот. Ну, мы пришли сюда. Мы пришли уже сюда. Значит, можно фото поделать на Инстаграм. Ребят, знаете, мы можем сходить вон тут. Мне кажется, ли там какая-то заброшенная машина? Ну-ка. Короче, вот. 6 лайков? Да. И мы идем либо туда, либо туда. Мы уже Ой, вот определились. к этой хрени не надо сходить. Там звук воды, тут проваливается, смотри. Я тут провалился чуть-чуть. Ладно, знаешь что? Знаешь что еще? Я знаешь, куда вообще лучше хочется пойти? Вон туда по дороге. Потом. Потом. Ну, смотрите, я тут уже тропинки сделал. В общем, смотрите. Если... Смотрите, вот Чё это следующее такое? видео, наверное, в понедельник оно будет. Мы пойдем туда. Ребят, смотрите. Потом на следующее видео мы Смотри, тут кочки, вот. Смотри. Помнишь, где болото? Ой, ты камеру уронил. Смотрите, болото. третий раз обрывается. У нашего друга опять оборвался кадр. А где он? Ростик? Да. Он ушел домой. Как он мог нормально забраться? Он спуститься-то не мог. Вдруг его наркоманы украли? Ладно, пошли. Я тут еще видел одежду какую-то. У тебя деньги на телефоне есть? Конечно. Потом позвонишь, когда доберемся. Тебе? Ему. О, смотри, тут какая-то будка. Стой, иди сюда. Офигеть. Тут какая-то игрушка. Где? Кусок игрушки. Смотри. Видишь там пещеру? Держи мой пакетик. А реально, вдруг сюда спустим. Че? Сейчас будем бросаться. Ой. Ребят, вот знаете, мне самому... Не ходи сюда, не ходи, она может упасть. С вами был Стопа и мистер Мини. Ю! Всем пока. Так, теперь надо выбраться. мне кажется. Смотри, там еще одежда. Там одежда? Ты серьезно? Да, Стой, дай руку. Нет, возьми тогда пакетик. Смотрите, какие тут ямы. Денис, там человек ходит. Где? Вон. Давай сейчас по-тихому. Быстро, быстро. Да не, не... На, пакет. Все, вырубай камеру. Вон там еще, смотри, ходы какие-то. А это ты на себе на канал вложишь, монтируешь? Окей? Ох. Не, ну это стрёмно. А вот тут тихо, вон человек. Все. Стрёмно. Народ, говорю вам спасибо за просмотр. А пока всем удачи, пока.